Всем привет, дорогие друзья! С вами снова Геймеру. И сегодня мы начнем Банапчик. Банапчик у нас будет на Адебаю Акинфенову. Вот так, бронзовый игрок. Очень тихий. Вообще, ну, дриблинг вообще тоже не очень хороший. Но физика просто прекрасная. Я не знаю, сколько в серии я буду за него сбивать, Наверное, штуки две максимум. Ну, мы играем в серии по 4 матча. Поэтому я думаю за 4 матча он что-то сможет еще сделать. Понятно. В общем-то, вот такой у нас составчик получился. Я собрал к нему. Вот такой состав. Руни на правом фланге. Мфадзе на левом. Мэроу плюс Грант и Матронзе в полузащите стоят. ПЗ Браун, который неплохой п 79. ЛЗ Гордон, пара центральных защитников. Бэддис и Смит. И вратарь. Тайлер, я уже все закупил под запас, чтобы менять. Но, в общем-то, у меня все получилось, в общем-то, прекрасно. Вот такой состав, сейчас я тренера, и мы уже найдем первого соперника. Нашли мы первого соперника. Сейчас мы с вами его состав, играем мы в восьмом дивизионе. 8 стрейкинг, сыграли 100. Да, с таким составом, который у меня был, наверное, зря идти восьмой дивизион, ну ладно. Сейчас посмотрим, что он здесь не создавал. Опа, Эрнандес Учи, Ракитич, Алекс, Туран. Я не знаю, вот этого Цепа, Цопа. И дальше Годин, Мэтью, Монтоя, Тремулинос и на воротах Браво. Под сильной Кошка, охранник Годин. Вроде в головор... головорез у нас, по-моему, СОП стоит. А, верный глаз, верный глаз, вот. И я думаю, хоть что-то сможет забить в первом матче, хотя бы один гол. Погнали. Итак, нам забивают мяч, Эрнандес. Ой, блатной бронзовым забил, сразу радуется. Ладно, перекинул, в общем-то, моего вратаря, хотя я атаковал его больше. Первый тайм закончился без голевы. Ну, просто Акинфера не забивал ни этого мяча, но это, в принципе, для такого вполне нормально, потому что во втором тайме один мы очень будем пытаться отгрузить, потому что у нас уже момент есть. У него замена. Черчилль вместо Учи. Неплохая замена, это реально круто. 2-0, но мне, в принципе, пофиг на главное, чтобы Пакенфенов забивал, я вам покажу этот гол в ярких моментах. Две штанги и гол. 3-0 мы просто развалились, просто развалились. 3-0 мы уже проигрываем. Ну, все голы остальные, если они сохранятся, покажу вам в ярких моментах. И первый гол первый в Анапе. Прекрасно сыграло. Прекрасно сыграли к нему игроки. И смотрите, какой посочек и на Кенфенову на нафиг, первый гол. И, в общем-то, заканчивается у нас матч. Адебайо Кимферова лучший игрок матча, хотя, несмотря что мы проиграли с счетом 3-1. И мы сейчас будем смотреть одного игрока, что для первого матча вполне неплохо, еще три матча будем играть. Сейчас заменим одного игрока. Меняем МЛП, и у нас выходит Вестон. У него прекрасный бейс, 93, и он может взять по флангу и помочь Кинфенби. Вот такой вот у нас состав. После первого матча еще три погнали. Найден следующий наш соперник. И так посмотрим на его состав. Опа, 84 с 100. Это БПЛ. Итак, посмотрим, что он здесь. Диего Коста, Агуэра, Ди Мария, Санчес, Азар, Сес Пабрика, Сокомпании, Кехил, Филипп Луис, Информ, Иванович, Информ, Дехея. Это капец. Это просто, это сразу проигрыш, я даже один первым здесь точно ничего не забьет. Это можно даже быть матч, но я не буду, я попробую сыграть. Боже мой. Посмотрите на это. Это гол, я вам забыл показать. Слышите, что сделал мой вратарь. Он почти стащил этот мяч. Он почти стащил, но мяч все равно взлетел в ворота. Не, это реально полное говно. Надо было его первым сменить. Но посмотрите, ну, он почти вышел, но что он толкнул Гера, не отбил мяч? И, за что Кенфереве желтое? Ну, и что, вот что, за это желтое! Да, спасибо, судья. А вы забивали в этом матче еще один мяч. И мы уже плюс один игрок меняем. Смотрите, как прекрасно положил им форму Де Красавчик. Итак, вот такие показатели. Я его по ударам и делал. У меня 5 ударов в 4 стороны. у меня 3 удара в 3 стороны. Понятно? Это красная карточка, красная карточка Ивановича за стриф атаки. Просто прекрасно сыграл Акинфенова, он напалил. И сейчас можно пробить за Акинфенова опасный штрафной. Шру... Итак, опасный штрафной может исполнить Акинфенова. Акинфенова бьет удары в руки на мертвой дыхании. забивает второй гол. Второй гол в этом матче. И по-моему, счет, если я помню, 2-2. Против такого става. Его ошибка Акинфенова закладывает. Блин, обидно. Кэхилл. Кейхел нам забил. Хотя так боролся, но меня радует то, что Акинфеев забил два гола, и это очень-очень круто. Третий гол Адебайо Акинфенва. 3-3, пацаны, он делает хитрик. Он делает хитрик в этом матче. Хер ты его звинешь, понятно? Надо нафиг соси, понял? Итак, матч закончился, Акинфенва забил три гола. Представляете, Акинфенва забивает три гола той команде, у которой есть играет в городе, Коста Азар, Ди Мария и Алексей Санчес, и так дальше звезды. Информ Мадехе, Инфор Иванович, ну это просто прекрасный игрок, и мы набираем одно очко. По счету три, а три гола забил Акрифер, значит мы меняем трех игроков. И три игрока мы меняем, и мы меняем двух ЦПшников, которые ЦП мне нравились не очень, ну вот такие ЦП у нас выходят. У очень нравится СП Рейд, у него 79П, если бы я выиграл, то я бы за 150 И Армстронг, Стронг, который не очень на СПД будет нам подходить, но в общем-то вот такой состав. И у нас еще впереди два матча. Итак, вот такой у нас состав. Испаньол, возможно, это реально испаночка. Сейчас я вам покажу устав. Так, Учи Родриго, Черчи или Роменди, Габби, Делафео, Хисель Родригес, Мэтью, Маскирана, Варана, Диагалвис вот, такой составчик, но мы не таких делали. Блин, проиграли голову, вообще позор. Хисер Родригес нас обыграл голова. Нас обыграл Хисер Родригес. Я понимаю, что он золотой защитник хотя бы должны думать, кто их обыгрывает. Вот так перекладит, но ну, стоите. пам, и все, он нас просто обыграл. Я умудряюсь этой эфир. Пожалуйста, пацаны, посмотри повтор. Посмотри, пожалуйста, повтор. Посмотрите, это мой защитник. пролетел мимо мяча, свалился. Нам забили. И пенальти назначается. Я нет. У нас будет бить Кенфер. В этот шанс ему забить в этом матче гол. Так. Кенфер обладает. Удар есть. В девятинку. Под перекладину точнее. Кенфер вызывает один гол. А мы уже меняем одного игрока. Просто прекрасный спойлер. Посмотрите. Какое исполнение бронзового игрока. Говорит, здесь играет, ребят, игра, говорю, ну, посмотрите, вот что, почему мне не показывает меню? Да, все плохо, ну я просто что-нибудь придумал, я не понимаю, что это такое. А забивает гол, отобрал мяч и раз-два разобрался всеми и забил гол. Прекрасный гол. Это гол, это красивейший гол, и он даже отсюда попадает, посмотрите. Отнял, и какой послушник, и удар Кельфер, это просто голос, три -два мы повели. Ну и 4-2, Кенферман на 89-й минуте забивает еще один гол. Четыре гола он уже забил, как он кладет мяч? Смотрите, просто в серединку ворот, где просто ничего не смог сделать. И вот вопрос, смотрите на этот гол. Красота. Обирая мяч, посочек Кенферман в подкатер, забивает мяч. Но разве не красивый гол? Разве не красивый гол? И опять такой же баг, который был после первого тайма, вы это видите, ну посмотрите, ну вот, вот, что мне сейчас делать? Посмотрите вот на это, вот что это такое? И что, первый закончился матч, и мне сейчас голову, что это? Боже мой. И мне, возможно, не зачитают матч, потому что мне пришлось перезаходить в фифу, потому что этот подарок от спорт мне пришел свыше что я кучу забил за Кенфенва, и он и мне остановили матч. И вот так, мы меняем пять игроков, потому что ПЗ Браун он реально хорош, хотя защита у него не очень, но пояс у него прекрасный. Итак, Балатонни у нас первый игрок выходит на позицию ЦЗ, дальше Илсаламия. вот что я так наделал, вот так. И быстро возвращаем состав. Вратарь у нас Риплей, похож на какой-то орех, ну ладно. ПП Марии Вильямс у нас выходит и остался у нас Хелл. Вы его видели уже в видео, когда сборка состава, так что он вам знаком. Вот такой он состав после первой серии. Да, я от него такого не ожидал, это реально монстр. Посмотрите, он сыграл три матча и забил пять голов. Что-то я не очень понял. Нет, но вы сами видели, что он забил вот ровно 9 во всех матчах. Не знаю, что это было вот сейчас. Я уже не знаю. Он забил ключ ровно 9 голов, и мы заменили 9 игроков. Вот так вот. Ладно, не забывайте подписаться на канал, ставить лайки. Если вам понравилось видео, увидимся в следующих сериях. С вами был Геймеру. Всем пока.